Итак, осенний вечер на даче. Каждый день топлю камин, обогреваюсь. То есть у меня это единственный прибор отопления. То есть, грубо говоря, я пользуюсь им каждый божий день. Соответственно, вот уже идет дело к окончанию протопки, и остаются такие вот шикарные угли. Ну и грех ими не воспользоваться. То есть можно на них что-то пожарить. Ну, не будешь же ты просто картошку бросать в фольге, как в детстве, в костер. Это неинтересно. Мы все-таки, как бы, вроде, руки у нас выросли откуда надо. И я вот сварганил вот такую вот штуку. Кому дальнейшее видео интересно, запасайтесь печеньями, плюшками, наливайте кофе и смотрим дальше. Итак, я зарядил барбекюшницу, наложил туда мясо и теперь ставим ее на угли. Так, открываем дверку. Раз, чуть пошарошим. Как-то так. И оп. И вуаля. Раз, и теперь мы его ставим в режим копчения. То есть мы его тупо задавливаем. Все, закрываем шибер, верхнюю регулировку на низ, нижнюю регулировку тоже. Здесь вот нарисован плюс-минус. Ставим на минус, здесь мы заглушим. Здесь визуально видно. То есть все, засекаем время. У нас сейчас 18:23. И через 10-12 минут мы это все дело переворачиваем. То есть свинина, стейк. Смотрим дальше. Нажимаю пока на паузу. Вот, поставили на угли. То есть фонариком присвечу, чтобы лучше было видно. То есть как все это дело готовится. Кому интересно, если будет возможность посмотреть снизу, как оно там доходит, не доходит. В этом плане камин с дверкой очень классная штука для этого. Я с прошлого года пользуюсь этой вот штукенцией, которую скороручно делал, потому что хотелось шашлыка в камине. Все-таки отопительный прибор не только для того, чтобы пользоваться отоплением, но и все-таки тоже как их прямое назначение, это для приготовления пищи, как было изначально. То есть как русская печь, как она в рубке готовят. Ну, русская печь, там тоже открытый очаг, то 5-10. Здесь железный короб, он нагревается хорошо. То есть, когда дверку закрываешь, его глушишь, вот эта температура, она как бы мясо быстрее подходит, чем обычно на костре, то есть на мангале или же на вот этих штуках. В чем прикол? На улице ветер дует, оно охлаждается. Здесь же большая температура, и приблизительное приготовление мяса здесь где-то выходит в районе получаса, это если вот уже конкретно там сильно долго-долго. А так, как правило, 25 минут, с одной стороны 12 минут, и с другой стороны около 12 минут, и мясо, как правило, готово. То есть ужин в течение 25 минут ты приготовил себе, дальше наслаждаясь не только эстетикой, видом камина, ну и плюс жарким, который реально ты сам приготовил, а оно все-таки, когда сам приготовишь, все-таки вкусно получается, как ни странно. Так что вещь очень хорошая. Ну, смотрим дальше, что будет. Итак, подходит время уже к тому, чтобы переворачивать он. Ну, сейчас где-то приблизительно вот так. Ну, сверху вроде как обычные. Так, сейчас я поставлю вот где-то здесь. Упс. Вот так вот. И принесу его для того, чтобы перевернуть. О, ой, ароматы. Ой-ой-ой, пахнет. И ставлю его над раковиной, чтобы капало прям в раковину, а не на пол.
И переворачиваем наши стейки. Так, надо чуть ее подольше будет подержать. Так вот. Ну, смысл, я думаю, вам понятен. Опять сейчас я направлю на камин камеру, чтобы видно было. Вот как это все дело делается. Так. И ставим обратно. В это время угли чуть-чуть, пока была дверка открыта, чуть разогрелись. И поехали дальше. И опять его закрываем душем. Все. Ждем, пока он будет дальше подрумяниваться. Ставлю на паузу. Итак, хотелось бы вам еще рассказать, что я готовлю в основном на этой решетке. В основном свинина, нарезанная стейками, не как шашлык кусками, а нарезка стейками, готовится отлично. Там трубка идет у меня квадратная 1,5 на 1,5 и проволока 6. То есть лук туда ложить очень плохо. То есть желательно, если, например, для лука, то какую-то такую решетку, например, как на стандартной решетке, то есть где-то вот такого вот плана, тогда лук будет держаться. Но на моей он не держится. Он проваливается, я его беру проволокой и ложу сверху, как бы нанизываю через проволоку, ложу туда и жарю, чтобы он не разваливался. Очень классная получается картошка кораблики, то есть шикарнейшая. То есть сначала поджарим. Ну и вообще-то, в принципе, наверное, сниму целое отдельное видео по картошкам корабликам, потому что там есть нюансы. Ее после того, как снимаешь, надо положить в кастрюлю. Кастрюлю потом надо укутать, чтобы оно все это дело еще пропиталось, распаривалось. И тогда она реально классная получается. Так что, если кому интересно, подписывайтесь на мой канал, ставите палец вверх, нажимайте на колокольчик, чтобы увидеть следующее видео, которое выйдет. Так что, о чем я дальше говорил. Итак, на нем не стоит жарить домашнего петуха или домашнюю курицу, которая сильно жирная. В чем прикол? То есть сейчас вот свинина, она, ну, скажем так, сала мало, мало с него стекает, попадает на угли, коптит, ну, и не воспламеняется. А когда идет же жирная курица, обычная магазинная, то есть куриные ножки, все такое, идет нормально. Но именно домашняя, которая жирная, то есть мы ее как-то ложили, сгорела вся. Почему? Потому что она жирная, начинает стекать, падает на угли, и все это дело, короче, сгорает. И домашнюю курицу, наверное, скорее всего, что надо в фольге, и получится как обычная духовка. То есть и весь прикол дымок от дров и вкус и аромат тогда исчезает. И поэтому оно не такое вкусное получается. Ну, получится точнее. Поэтому лучше домашнюю курицу не жарить. А свинину, телятину, вот эти вот вещи можно спокойно, смело, а там мало жира, мало вот этой шейкопити, и стекло меньше потом драить. Я уже где-то показывал свое видео. Есть у нас в Украине такое классное средство від копоти от жиру. Милан. Оно 40 гривен стоит. То есть реально фигню. То есть и хватает его на мама моя родная сколько. Ну на, если каждый день им драить, ну на месяца 2-3 точно его хватает. Его много не надо. Чуть нанес, попшикал, копоть снес, убрал и все. То есть это вот после жарки можно будет в принципе продемонстрировать, как я буду чистить. А нет. Дверка будет горячая, поэтому сейчас не буду. Это уже когда дверь остынет, я тогда уже возьму этим средством и помою, почищу. И у меня дверь всегда чистая и аккуратная. То есть за камином я слежу, ухаживаю. То есть не довожу стекло до состояния стекла от сварки. И поэтому он у меня чистенький, аккуратненький. Ну, подкопчение есть, конечно, но это уже когда топится сама топка. Без этого никак, потому что здесь идет поддув только вот здесь идет снизу. А вот эти вот полоски,
вот эти вот полоски, они, как ни странно, закапчиваются. Так что вот как-то так. Так, нажимаем на паузу, ждем дальше. Итак, прошло где-то около 25 минут. Смотрим, что у нас тут получилось. Так, быстро не открываем. Так. Ну, как-то так. И смотрим, что снизу. В принципе. Можно их прямо здесь перевернуть еще. Чуток пускай побудут. Собрался бульончик. Так. Дальше пару минут и следующее включение будем уже их доставать. Пока она открыта, давайте сделаем обзор конструкции. То есть идет вот в чем прикол, вот эти вот трубки, отверстие, и в нее вставляется, можно кругляк, можно, как в моем случае, шпильку, вот, чтобы доставать горячую жаровню, или как ее назвать, решетка, жаровня, не знаю. Сделал, как называется, хрен его знает, что это. И вот таким вот макаром. То есть все гениально, очень просто. Никаких себе там крючков, всякой фигни. Вот, потом вытаскиваешь эту штуку. Раз, и можно спокойно закрывать. Упс. И дальше как духовка с копчением, со всеми делами. Ну что, следующее уже включение я буду доставать. Ну что, достаем. Смотрим, что получилось. Так, открываем аккуратненько, дым, чтоб не валил. Потому что когда закрыто, тяга слабая. Опс, что у нас тут выходит? Опс. Так, где наша виделька? Ну, сейчас снимем. Берем самый жирный. Если он прожарился, значит все остальные тоже прожарились. Ну, в принципе, крови нету. Горячая зараза. Довольно-таки неплохо. Горячая. Так, нажимаю на паузу. Итак, мясо пожарилось. Приготовил я покушать себе. Это мой ужин. Я сегодня довольно-таки физически хорошо поработал. Надо восстановить силы. Поэтому, думаю, вот этот стейк, эта булочка и кофе мне очень понравится и хорошо зайдет. И на следующий день я буду себя чувствовать очень хорошо и приступлю к новым задачам с новыми силами, с новой энергией. Кому было интересно, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, нажимайте на колокольчик, чтобы увидеть новые видео, которые я буду вылаживать. Так что до новых встреч!